От Советского информбюро. Акт о военной капитуляции. Подписание акта о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил всем немецким командующим сухопутными, морскими и воздушными силами и всем силам, находящимся под германским командованием, прекратить военные действия в 23 часа 1 минуту по центральноевропейскому времени 8 мая 1945 года. Остаться на своих местах, где они находятся в это время,